у нас попасную, 14 там не взяли, взяли уже 22 -м. С февраля начали сильно, 9-8 числа взяли попасную. Нас вывозили кадыровцы, буряты. Буш у меня плохой был, вывозили. мама у меня была, маму здесь похоронили. Может, в общем, знакомая, нам помогли похоронить Лавстаханове, потому что он плохой же был. Мы в погребе сидели, у него двухсторонняя, по очень легкие, скрылись у нее все, потому что он очень высокий, она у него была поломана, тяжело было с погреба. Вывезли нас сначала в Первомайку, потом Стаханова вывезли тоже друзья, потому что мне надо мужа было похоронить, его забрали с Первомайки, сказали он, ну, в общем, не давление, у него уже ничего не было. Тоже со скандалом больницу его забрали, потому что когда вывозили, вроде бы обещали, а потом... А вывозили страшно. Зашли, представляете, в хате заходят, и к маме в одном доме была, и во втором. Они заходят, все с автоматами, собирайтесь, шахли ваше право. Я же пошла за мамой. Я говорю, у меня еще мама. Идет. Выхожу, их там полный двор, такие таких уже везде лазят, они с автоматами вот эти. Ну это... Я же пошла забрать маму, а потом думаю, у меня шкуры. Мы в частном секторе, мы крайне опасные. Нас последний очередь брали. Вот. И а он говорит, куда вы? Я говорю, куряет открою. Я понимаю, ну подохнуть же. Ж. А потом забирала, собирайтесь. А он стоп, ходит, что можно взять? Тут я понимаю, что у меня муж плохой, тут мама у меня после инсульта с памперсами. Тут ничего не соображу. Что кидала, тоже я даже не помню. Выходим, ведут туда же. Тут муж плохой. Единственное, начало, Я им доказывала. Я говорю, вот у тебя вот это, ну, молодые. Я говорю, Вы когда? Там и не дана на фронте. Я говорю, а то у вас один, я бачу, вообще ничего не соображает по-нашему. Я говорю, ж, я говорю, у тебя родители есть, мать есть. Вы же, говорю, как собак нас выкидывают. Еще когда начали, во-первых, бырить, что брать? Что можно брать? Я смотрю, мой шум и вообще не уши. И мама стоит. Во-первых, мама после инсульта, она тяжелая. Ты с этими памперсами тоже, я ведь оно. Единственное, что не сделали, вывозили до БТР. Когда мы выходим, они говорят, хату не до, Это я говорю, Дом не закрывать. Я понимаю, что уже все, что мы бомжи, что я уже ничего не увижу. Нас батырами вывозили в Первомайку. Единственное, он помог мужу, потому что он плохой был, потому высокий, двухметровый. Вот. а я маму, они сумку унесли, вот это единственное, до БТР. Потом у нас там женщина была тоже. Это, понимаете, это не люди, это женщина была. Но я знаю, что перед этим, потому что нас по ну, очень сильно обстрелили. Настолько у нас людей хоронили в ямах, те, которые пивают, понимаете. И там хоронили людей. У нас, видите, моего мужа сестра умерла 8 марта. Ну, тоже так он там. Ну, вызвали, тогда еще в марте еще были. Но так как мы уже в мае выезжали, у нас уже ничего не было. Вот, и это ж, и женщина идет. Но ну, я понимаю, что она возле нас, а сына уже убила. Его даже ну, по частям, это мы уже знаем, что его разорвала на огороде и это ж, и я ж, а тут мама меня с мужем, тут БТР. я вижу, она идет, я говорю, куда вы ты? Она, да сына, ключи. Понимаете, это страшно. Это тогда -то было, это для та понимаете, как-то я, ну как, как что-то такое у меня выключилось, что что-то включилось, а как она в автомате. А я им говорю, им же скажу, возьми джиночку, я не, женщина, скажу, я некуда идти, понимаете? Они стоят и смеются. Ну, она, может быть, понимаете, у нас многие, когда вот это начало, некоторые с ума у нас ходили, потому что это тяжело выдерживать. Ну и получается, я бросаю маму с Витей, хватаю ту ее и тащу ее до этого, до БТР. Дальше, конечно, не знаю, куда она вывезли. Первый майку, муж, я же говорю, плохой. Обещали врача, нет. Я там начала скандалить, конечно, истерику захотела. Говорю, нафига у нас вывозили с Попасной? Добили бы, я говорю, тут и все а в них девятого праздника. Они в этих юбочках, в этих вот этих же пилоточках, еще, знаете, ну, с 41 го наверное. И все так смотрят за Туркана. Я же он туару, я же вижу, что он уже никакой у меня муж. А потом одна уже говорит, вы позвоните, а только вы сами звоните в управление. Я говорю, да откуда я знаю, в этой первом его 8 лет не было. Откуда я знаю, кажу, нет, звонит. Я говорю, позвоните. Ну, разговаривать вы сами будете. Я говорю, да буду. Ну и надо начало ж опять ему то же самое. Я говорю, нафига вы, вы добили бы и все. Он хорошо за вами приеду. Ну что, приехали, да, ему рентген сделали. Ну там легкие, кто-то же говорит. А вот это, ну и кажуть, первомайка, это ж, ну как размежевание там же ж. Везут его Стаханова. Ну Стаханова. А мне ж мама. А маму, маму ж я бы там бросила. Ну и все. Забрали его, а нас вывезли, потому что я вернулась. Привезли нас в школу. Утром, утром мне позвонили. Мне, кстати, мне телефон отобрали. У нас мне как раз дочка перед этим подарила очень хороший телефон на проверку. Так они не вернули мне тот телефон. Мне даже позвонить не откуда было. Хорошо, что там знакомые позвонили. Иры дозвонились. А дочка у меня была онкология, как раз мы успели все это сделать. Я их выпхала. И они поехали чуть-чуть раньше. Сначала в Артемовск, ну, бахнут. потом начали очень обстреливать, и им просто сказали, выселяйтесь, а тут друзья, поэтому они выехали сюда. А хотели вывезти, но муж не... Мама ж, ну, представляете, ну, дети, ну, даже в машину не влезли, и у меня вообще мама с этими памперсами, да... Ну, в общем, выехали, выехали, что Стаханова, потом вот это шутром звонят, его что-то забрали. Я до такой степени плохо соображала, что надо же на мне ехать. Мама уже, ладно, не бросили, б, я думаю, как-то. Ну, в общем, утро нам звонит вот этот этаж, Аня там подходит и говорит, вас зовут телефон. Ну, мне уже Сережа, он созвонился. В общем, уж не умер. Похоронили мы его 12-го, потому что 9 праздника они не хоронили. Вот. И на 17-е мне уже дочка отсюда достала перевозника. И мы вот это ездили, конечно, тоже было страшно с этой с мамой мы приехали, поехали в Москву, потому что только по-другому никак. С Москвы там перевозника вот это нашла, завезли нас какие-то кущери. Потом перевезли Латвию, Литва, Польша, Львов, плохо мама стала, я думала, она мне это, накололи это. В общем, доехали мы сюда, но она все месяцев еще пожила, и здесь я уже маму похоронила. Дочка сюда. По все миром скоплялись, а потому что перевоз 350 евро. Ну, конечно, мир не без добрых людей. Там и мне помогали, и маму помогали, потому что там сказали, что проблем у меня не было. Мне же один паспорт украинский, больше ничего же не было. Он говорит, вам не регистрироваться так, а там богатые, ну, километра, наверное, полтора. Ну, это это и шла. Ну, спасибо, дальние пущики стояли. Не русские, кстати. И он то возьмет, то, то сумку ж. И я говорю, а ну что, я и сумку, я ж перев... маму возьму, поведу маму, потом же там поставлю я возвращаюсь за сумкой. Он я говорю, ой, ну как вы, вы, говорит, идите, говорит. Говорит, идите, донесу. Ну, в общем, донесли меня. Да, вот того ж, Ну, оформили. Вот это ж сюда мы приехали. И все остались. Но мне самообидно. Мы, мало того, что мы такие богатые, даже 2000, да, с меня не сняли, с дочки сняли. Хоть она потом оформила, оформила группу, группу. С вроде бы сейчас учиться начал. Да, и ему двернули 2000 из-за того, что он начал учиться. Вот. А так мы что, такие богатые стали? Ведь мы помши. ничего Ничем нас нету. Но факт, что, даже не за себя обвинена. Мне вот это я читаю, вот это, за вояков. Инвалиды остались, ничего не дают. Я с пенсией, моя дочка, мы, и дочка, внучка моя еще в, это, в Германии, мы донатим. Сколько можешь, Может быть, понимаете, это она. Потому что это я знаю, как это. Я знаю, когда ты не можешь ни, ни попить, ни поесть, когда это стреляет. Когда у нас люди ездили, варили их, убила, и родственник во Львов вывезли. Потому что, ну, как? Да, первое время организовали, потом никто не организовал. Выезжали, ну, может быть, мы хотели остаться, потому что каждый понимает. 14-м нас пронесло, все-таки мы остались. А в 22 уже, конечно, раз, разбили полностью. У нас 98% попас, значит, разбитое получается. И ты понимаешь, ты что, ну, ты без всего остаешься. А мы все донатим. Пожалуйста, правительству мне просьба. Вот. Ну пусть они помогают те, которые без руки, без ног. Ну. Ну, и я думаю, все-таки хай даже не через одного. Ну, хай хоть, хоть и переселенцам подумают. Мы действительно, мы что, мы, мы, платили, мы все, мы до последнего работали. Платили. И до последнего дня, кстати, работала, в дом престарелых работала. Мы до последнего стреляли, не стреляли под обстрелами. Знаете, это тут вот, когда вот мы приехали, ой, стрелять. Да это не стрелять. Если мы сейчас говорю, что и по этим ходили, и оно ну, такие, ж, оно столько всякого летело. И бежишь, вот только вышла, она летит на тебя. И я понимаю, что я назад, я вот чувствую ее горячее, вот эта, которая бандура летит. Я понимаю, что я даже назад не вернусь. Я до угла добиваю и прячусь под последнюю. Понимаете, это, это страшно, это столько мы пережили. А ведь вояки, ведь они в этом живут, они каждый день. Поэтому... Просто просьба. Ну, хай они хоть не себе гребут. Мы как раз, ну, у нас железная дорога. Завод, я же в Ребеннице, сколько это, в 14-м не взяли. Как раз он, мы в серой Зоре. У меня внуки считаются дети войны, потому что 14 мы серая зона. Ну, конечно, у нас районный был город, но потом, так как мы серая зона, у нас забирали казначейство, все на свете потихоньку, все равно в 14 мы жили. Ж. И жили неплохо. Мы очень хорошо жили, я скажу. А потом вот это ж ну уже все ж, война началась. И еще вот это говорят, вот, хотя бы в 14 когда брали нашу попасную, вот это говорят, что вот это милиция. Да, милиция в первую очередь удрала. Я с этим согласна. Хоть потом у нас такие грамотные ходили, ну хоть ну, первую, тем более вот этих захватчиков мало было. Да у нас милиции больше было. Я когда приехала, первое время я в руки трусились. Мне, надо же было, мне дело в том, что получилось, а мы же там похоронили Петровича. А Майно, как говорится, надо что-то такое, надо доказать, что я российский, то, что они мне выдали ту справку о смерти, мне нет. Дотя бегала по судам, чтобы доказать, но все-таки со временем, хотя не знаю, получим мы что-то за Майно, очень не оформляли. А потом у меня мама была. А когда мама умерла, конечно, я ходила, сначала мы ее дом престарелых, и получилось сдать, ну что, на тружке там побыла, потому что, во-первых, тут начали стрелять, и она плохая меня жила. Она инсульт, она вообще, я ее везла, как говорится, с памперсами, думали, что она во Львове, она там у меня ее бьет, Но ее откачали, она как-то жила. А потом начали тут стрелять, и все. И когда вот это шита, Ира, моя дочка, ходила, и она вот это демон квартиру сходили, Оля, хозяйка моя. И она привела сетки, но ну, это же начало у нее четвертое. И вы знаете, я так благодарна, у нас такой хороший коллектив. И я вот это с тех пор, ну, уже третий год получается, вяжу сетки, еще курики вяжу. Потому что как-никак что-то душу не согревает. Так что, да, вообще очень благодарна. У нас Тамара хорошая, понял, Мне, конечно, и надо тоже, вот опять хлопчики заказали. Это сетки. Мы стараемся сами с все тоже, ну как-то донатить трошечки. Вот легче, понимаете, даже иногда, ну я старалась, конечно, не говорить, потому что все начинают говорить, я начинаю там первое время плакать, да и сейчас. Потому что это, это, это очень тяжело. А вообще благодарна, благодаря им. Я живу, это сейчас я опять вспоминаю, начинаю, понимаете, это страшно. Я потеряла всех вот дочь, и то я, наверное, как-то не бедники те платили, за меня деньги платили, ну просто, во-первых, она проболела. Она, мы только, только закончила а мне онкологию, химию, Одно вот одну операцию, потом, сами знаете, вторую сделали, получается. Мы только-только закончили, а ну, обстрел, она, говорю, когда здесь я приехала, здесь, помните, наверное, 22-м самолет и она, а мы вот сюда зашли, потому что что же, ничего не было, что старались купить. И она, когда вот этот самолет полетит, я как-то более, ну, я старый человек, я просто понимаю, что умру, ладно. Она вот так села, присела, так за голову сводилась. это страшно. Как вот эти дети сейчас рисунки тут рисуют. Дают, потому что воины, им нравится, это не просят. Ну, вы на эти рисунки. То в черных тонах дети, дитина нарисует. Ну, они тоже это, я говорю, и это, говорит, освободить. Да будто не проклятые. Этот Путин и все на свете. Освободители. Поэтому я очень благодарна нашим девочкам. Я же, говорю, если я сюда не ходила, я точно с ума сошла, Так я нормально схожу со всеми. И тут курик хоть что-то в сетку связал, я считаю легче. А когда попросили, мы и тогда мне заказывали, это даже, даже мои папа сня, незнакомые. Ну, а сейчас просто с Харькова у нас родственники Ирыного мужа тоже вот это же заказывают. Это, вот легче, понимаешь, ты чувствуешь, как, начи, ну, как ты твоя частица, чтобы быстрее эта война закончилась. Мы ничего не знаем. Мы хотели попасть, но мы же не думали, что было. А теперь не знаем. Посмотрим, что будет. Пока мы ничего не планируем. Тем более, квартиру нереально купить. Не знаю, что нам будет дальше, не знаю. Когда мы только пришли, комнату, квартиру дошечка же мне сняла. Вот, и они вот отошли, это шоли приходят. Вам нравится здесь? Ну как нравится? Я даже не могу сказать. Да, у вас очень уютный, очень. Но вы же понимаете, что это ты... Вот я лично понимаю, что это мои. Ну как-то. Ну как, комфортно, хорошо, ну, не знаю. Живем одним днем, как говорится, сегодня прожили все. Я же говорю, дочь, чем внучка, вот вынуждена была в Германии, потому что, сами знаете, тут все-таки как як и деньги, они мне даже скидывали с внуком. Внук 16 лет в Польше был, Ванечка тоже приехал вот такой. Он, ну, сейчас здесь, конечно, так что красивый, хороший, и люди хорошие, вы знаете. Понимаешь, что это ж... Ну, нереально здесь, ясное дело, остаться. Как-то хотелось бы, конечно, не то, что хотелось, а, во-первых, мне сын даже по опасной похороне, хотелось бы вернуться. Ну, чем дальше, тем, понимаете, Понимаю, что сколько же городов, и не факт, что нашу опасную будут восстанавливать. Понимаете, в 2014 там было 20% разруированных нас, потом отстроили, нам хорошо помогали. У нас и окна было. там у нас и школа такая, все хорошо было. Но в 22-м, я же говорю, это же мышь. Ж... С февраля я, конечно, ковровое покрытие. Вот понимаете, у нас завод вагоноремонтный, вот так, ну, нож видно. Вот его каждый день, каждый день по три раза горить Те же самые высотки. Я, мы уже иногда уже не понимаем, что там горит. А фосфор как сыпался. Вы понимаете, вот это, ну, потому что у нас, ну, так, как мама, сами знаете, под себя ходила. У нас еще разбомбили у соседей, у циколя. И Гала была, но ну, они у нас ну, ночевали, и в мы сидели все. Но ну, а мама, как старый человек, ну, думаю, вроде бы, знаете, ну, сами знаете, с памперсами. И она отдельная была. Я постоянно, когда сильный обстрел, я всегда выскакивала, чтобы глянуть целый дом. Чтобы, если что, бежать же до мамы. В этом году, вот, год, летом, если у нас знаком, ну, знакомый, она говорит, Попасная наша шпачи закрытая, в которых меньше там, ну, не знаю, может, 300, которые остались, а те живут. а в основном не. Даже вот Колька, который въехал, винный раз он и попал в опасную, потому что чаще всего закрытая она людей хоронили. Вот при мне, когда мы были, дочку уж раньше, как говорится, вытащили, потому что мне внуки не хотели бросать, плакали. Там я давай я понимаю, что она. Ну представьте, и только в январе все закончилось. Это все. Я, я прям на коленке подала и просила, чтобы их выехали. Они выехали. Людей хоронили, вот, которые когда вывезли. Она говорит, женщина с Дальнего Востока говорит, приехала проведать маму. Мама болела. Ну, говорю, так получилось. И что ж яма? Ну, знаете, бандуры мы дивились разные. И вот эти кассетные, вот такая высокая, так двухметровая. Ямы бывают разные. Так глянешь, и это. вот в этих ямах, она говорит, я похоронила под яблонькой маму и сестру похоронила. А сейчас вот даже вот он летом ездил, и при мне вы, вот этот трактор, мыши шакраина, под Камышеваха были, две ямы сделали, больше по 100 человек людей и хоронили, понимаете. Их так вот позабирали, скидали, потому что дело к лету, ну, представьте, разлажа. Сейчас он в этом, а душу вот это ездила, говорит, ну, у нас большой, ну, як, может, такой, как Южный, но у нас по площади большой. У нас один завод, локомотив, и большего частного сектора у нас были. И когда они наступали, они наступали в Жилкопе. же скажем, в Жилкопе до сих пор вот этих разрушенных домах лежат трупы. Вонька же, говорит, это трупный запах, это страшно, понимаете, они их не хоронят, и они же не долезли до той ям, а вот так людей сколько похоронили, просто хоронили в ямах, это я знаю же, говорю, просто, просто в ямах и все, ну, конечно, что еще хочу сказать. У нас, когда начали, вот это же мы, как обстрел, ну, наш край, который мы уже знаем, и тушили первое время, дома бегали. И это, И выскакивали. И вот это ж у нас Сашку тоже тогда, ну, попала в дом, ему, в ну, общем, руку сразу оторвала. Она уже была вояки, наш воин. И, конечно, благодарна, но не знаю. Это же, ну, сами знаете, на обстрел бежишь. И чую, Зоя вот это орет, подбегаю, воин. Стоит тут вот это ж перевязывает. Она орет, ничего, Женочка, поможи. Я никогда не думала, что я могу кровь вот эту видеть, вот это все. А он уже руку тут перевязал, а нога развязывает. Ну, тут и ноги нема. Они помогали даже, вот это, говорит, вы, вы говорили, выезжайте, ну куда выезжать, тем более у меня мама. Вот, а которые ранили, если даже не было бензина, они давали бензин. Даже давали, у нас вот этот Алмач выезжал, даже давали аккумуляторы, понимаете, нам очень хорошо. И он говорит, ну что, последний пакет, скажи, ложу. Я говорю, ну у нас, у ну, нас тоже раненые, у нас то, что было, мы же сами себя обрабатывали, вот. Ну, все живые, которые хоть я лично, все живые, Сашка, получается, три Сашки, все живые остались. Вот, и он вот это ж... и говорит, выезжайте. А потом говорит, у а вас маркер есть? Не, последний вот этот пакет. Я говорю, давай я ему просто не дам. Я говорю, у нас нету. Да ладно, перебьемся, мы не с таких ситуаций. Так что хлопцы нам помогали. И я же говорю, я бегала, у нас же комендантская година, как говорится, с утра Рано і вечором 5 часов. Ну як я можу да мама збігати до мами робота? Я біжу, і вони йдуть. А головний командир говорить: жіночка, ти не хані в нас в основному западне, по українському всі хлопці. Говорить, жіночка, да не ходити. Ви говорю, хлопці, грубіть мене. мама тут. Ну а там я ж не можу кажу її забрати, тому що люди у мене там. я говорю, мне надо бегать, я же не могу, мне же ее покормить надо. Он так глянул на, на говорит, вы же понимаете, что мы все нервные, вы выскочите, а мы просто-напросто вас расстреляем. Вы же все понимаете? Я говорю, понимаю, но ну, как я по-другому? Ну на следующий день, только что они мне лекцию прочитали, я на следующий день бегу, они опять идут. Я опять же ай, махну на мою, думаю, ну, что с ней взять? И все, просто понимаете, вот как вот это так и в них. Вот защита реакция. вот начинается обстрел, вот я бегу, с собакой, знаете, иногда было смешно, у нас шарик был, я бегу, ему, кстати, тоже вот тут осколком ухо снесло, ну, так я его потом замазывала, да. Сколько животных было, сколько коров, это же все уже забором ничего не ба. ой. Ну, в общем, это, это страшно, конечно. Я же скажу, все, ну, хлопцы, очень, я же скажу, даже в этих, основ... ну, единственное, когда вот это Сашку тогда его отвезли, они ж как. Мы ж вот это ну, как винбюре, и потом вот это вывозы, а вин потом, они уже не стояли уже крайно у нас, за посадкой стояли, именно то операции, потому что когда перевязываешь, оно же, ху ты там же на полтора часа, ему же надо написать вот это маркер, потому что и ногу, руку, слышишь, можно потерять. Вот, и они звонят, и потом там они забирают уже наши вояки, вот это в Артемос. ну, сначала в Артемос, а потом в этот, в Ольвом. Кстати, у меня родственники водолазки, я ж тоже не знала, это оттуда уже знала, они в городе же, ну, у нас центр В Жилко, жилкоп, ну так, по мікрорайону. І вони готували їсти, тому що не в Казюнчину, це ми дома можемо. А в них там подвал, Ну, в підвал не будеш, люди там сидять. І оце був приліт, ну і виходить, це мій брат двоюродний Люба, а тетя, ну, якраз попав. І много ну, так от. Сейчас, кстати, они во Львовской, на территории. Они поставили такие домики. Потом двухэтажные, они сейчас уже двухэтажные дома, уже каменные он сделал для них. А вот это валика нашего сделали одну операцию, он маленький, не сильно, у него даже ну, ягодицу прихватило. Ему вот этаж по платформа Зеленская была, он попал, кстати, ему в Германию уже отправляли, он даже уже спортом даже вот это хвастался, говорит, мы на соревновании, он уже три раза был, ему это, ну, потому что первый протез сделали очень плохой, вживили какую-то железячку и хорошие уже сделали протезы. Ну, живут там, ну, это перезваниваем сегодня, конечно, во Львове, так что... Зараз багато говорить про мирні перемовини у 2025 році. Як взагалі до цього ставитися, зважаючи, що це ваш дім і він в тимчасовій окупації? І, ну, ваша думка, особливо нам цікаво це чути від тих людей, які втратили все. Знаєте, що я скажу? Звісно, я не воя, не воєнний. Я не зобража. Ну я хочу сказати, скільки ми скоками не воювали і що? а зараз вони все одно на цьому не становиться. Звісно, я розумію, як на ну, мало в нас. снаряда, всего, чтобы победить. Но заморозка ничего не даст. Они просто они просто нас добьют. И все. Не то, что моя территория нет, не то, что я без дома осталась, а просто я говорю то, что с 14-го дня было. Вот, может быть, действительно надо было тогда не, да, дороги у нас сделать. Может, дороги надо было укрепляться. Я не знаю, на что думали, кто надеялся, что мечтали. Но в итоге 20, вот в 14-м не так. А в 22-м мы уже получили по полной программе. У нас родственники, у меня получается, так уж получилось. А мама моя с Россией. И они тогда одна вот звонила, одна нормально относилась, а одна тоже сказала, ой, ты тебе не жалко. Это получается моя мама, ее сестра родная, что мы остались после инсульта, я сюда, и ну тут я по идее похоронила, и она мне еще претензии стоит. А ты в Советский Союз не хочешь? Я говорю, "Дай". ну конечно, красиво, я сказала, пошла ты, туда в одно место, что я говорю, який Советский Союз? А теперь, когда я в Белгороде, ой, я не знаю, раз тоже, ну я не общаюсь теперь ни с кем. И поэтому я считаю, что, во-первых, они настроены, у них ненависть какая-то, понимаете? Я даже вообще не понимаю, Я вот братские шизы, мы даже ездим до последнего, у Белгород той же все. Нет, они не остановятся. Конечно, заморозка это не от нас зависит, потому что люди гибнут уже, у нас и вояк там уже, я говорю, сколько. Ну, я бы, я бы не соглашалась она. Потому что все равно, если у нас, я на своей шкуре знаю, у 14-го, если трошки, 22 они трошки, 22-го, они даже кое-кто грозился, а мы вас не взяли. Да, они сделают это пепел. Пепел они от нас оставили.